Так, всем привет. В общем, починил ручник, держит сейчас на 3 щелчка. Вот отпустил, колесо вращается. Я поставил новый трос. Он идет один, цельный. Так, огибает. Туда. Здесь такая вот история, короче. Регулировка не работает уже. Все заржавело там. Пришлось удлинять. Шпилькой наваривать, короче. Для того, чтобы ослабить натяжку троса. Заменили подвесной, вибрация осталась. Такая фигня. Он как будто здесь изогнут. Как-то неровно выглядит он. Непонятно. Заказали кардан 8000 и доставка будет 200 рублей. Вот. Теперь надо где-то искать. Найти 8200. Будем зарабатывать. Чуть-чуть не въехал в Зайцево. Мне человек помогает. Зацепил тросом. Молодец, спасибо ему огромное. Поехали колымить. Сдал металломанский блок. Загрузили Форда, отвезли специально. Вот новый подвесной, я его сразу проклеил, и ему уже пришла. Сейчас будем снимать кардан, вывешивать другой. Вот снял родной. Так, вот нарезал резьбу новую на чашечке, поставил болты. И в итоге вот он стоит вот так. То есть все правильно я собирал. Здесь вот пометили, все по меткам, все совпадает. Вот. По тавотницам также это вниз. Здесь вниз тавотница. А здесь вверх. Тавотница, ну, это может. Тавотница ни при чем, значит. Все четко.
Еще прислали дефлекторы вот такие. Ну, это мои развалились. Вот, буду менять их. Все, вибрации нету. Ништяк. Эти крылья не мои, я не могу их расправить. Крылья не мои, я никогда не слечу. Крылья не мои, я не могу их расправить. Все-таки старый кардан был погнут после аварии. Не зря его заказали. Еще обрадовал, что на новом кардане стоит оригинальный подвесной. В общем, наконец-то все закончилось, и больше в Форде просто нечему ломаться. Слушай, кажется, немножечко баллончик потравливает. Хотя не показалось.